Слушайте, сегодня у нас 11.06.2020 года. Отправка двух двигателей транспортной компании «Деловые линии». Сейчас мы уже находимся в филиале транспортной компании. И двигатели, соответственно, у нас здесь 21-23 в сборе со всем навесным оборудованием. Электронная дроссельная заслонка. И получается дополнительный шкив под кондиционер. Двигатель в полной комплектации. Видим здесь, значит, впускной ресивер, электронный дроссель, впускной коллектор, форсунки бензиновые, рампа нового образца. Без обратки, соответственно, с обраткой идет старого образца. Здесь дальше маховик, натяжитель ремня, выпускной коллектор, помпа. Шкив, как и говорил, с дополнительным шкивом на кондиционер. Здесь у нас генератор с кронштейном генератора, ремень, насос ГУРа, помпа, масляный насос, свечи. Здесь у нас получается сапун вместе со щупом, датчики, свечи зажигания. Так, датчик детонации, помпа, вот я говорил. Все это закрыто поддоном и клапанной крышкой. И масло заливное, соответственно. И двигатель 21189 агрегатом у нас отправляется в город Санкт-Петербург. Двигатель под французскую коробку. Вот видим данное отличие. То есть, если под отечественную коробку, то тут отверстие меньшего диаметра, так как первичный вал, соответственно, меньшего диаметра. Это под французскую. Вот видно. Значит, из навесного здесь только маховик, масляный фильтр, ГРМ закрытый полностью с роликами, звездами, шкив. Здесь у нас еще свечи, сапун со щупом, трубка сапуна, свечи, соответственно, сказал. Вот такая комплектация. Агрегат или без навесного оборудования, или так называемая третья комплектация, она называлась раньше. Это у нас отправляется двигатель 11189 в город Санкт-Петербург, а это двигатель 2123 отправляется в город Уфу. Сайт regiontechsnap.ru. Заказывайте у нас двигатели, узлы и агрегаты. Спасибо за внимание. Двигатели от самых простых от АКИ до самых современных. Веста X-Ray, в том числе и французские, К4М, к примеру, 8-клапанные, 16-клапанные, которые также устанавливались на другие автомобили, Рено. И, соответственно, коробки передач также от АКИ до самых современных Веста X-Ray, а также реношные коробки, которые раньше шли на вазовские автомобили, а сейчас, соответственно, они дораспродаются. Еще какое-то время, скорее всего, они будут в продаже. Спасибо за внимание. Сайт regiontechsnap.ru. Заказывайте у нас двигатели, узлы и агрегаты. Всего доброго, до свидания.